Я проповедую на теме бесплодия праведника. Аллилуйя. Евангелие от Луки, 1 главу, с 5 по 20 стих. 5 по 20 стих. Если вы пришли сюда сегодня, и у вас опухоль в левой груди, готовься освободиться на этой неделе. Если вы также пришли сюда, у вас хронические головные боли, то готовьтесь также уйти здоровым отсюда. Аллилуйя. Бесплодие праведника. Здесь Библия говорит нам, что эти люди, которые были бесплодны, или которые не имели детей, и ребенка, это Елисавет и Елисей, или Захарий, что они, давайте будем считать 6 стих. Оба они, какие люди, не имели ребенка? Оба они праведны перед Богом, поступая по всем заповедям и уставам Господним беспорочно. Люди, которые поступают по уставам и по всем законам Господа беспорочно, знаете, что у них было? У них была огромнейшая проблема, особенно для людей того времени. В то время, если у тебя нету ребенка, как женщина, тебя считают вообще негодно. И люди же очень хотели в то время детей, и это считалось как самый главный фактор семейной жизни. И здесь Библия говорит, что и отец и жена, и муж и жена были праведны перед Богом. Они поступали по всем законам и требования закона, все отлично. Они были беспорочны во всем. И именно у них не было детей. Именно они не могли иметь ребенка. В то время, когда самые худшие, самые последние грешники имели по 10, по 20 детей. Что это такое? Неужели Бог забывает о своем народе? Неужели Бог не проявляет заботу? Неужели Бог жесток собственному священнику и служителю? Но это должен нам что-то сказать, что верующие, будучи верующими, что мы не исключены от проблем. И мы не застрахованы также от них. Я вам даже еще больше скажу. Когда вы верующие в Иисуса Христа, и вы оставили ад, и вы направляетесь в рай, когда вы уже не служите князю мира сего дьяволу, но когда вы перестали ему служить, когда вы перестали вкладывать в его производство, это ему не нравится вовсе. Вы, представляете, служили ему всю жизнь до этого. Ваши энергии были затрачены на его требования. Вы исполняли все то, что он вам диктовал. Хотя вы не знали, что это была диктовка его. Через ваши помыслы. Он толкал и водил вас, как ему было угодно. И тут раз вы освободились. И еще притом вы начали еще и других освобождать, и еще его прогонять, то он сделает все, чтобы вернуть вас. Вы знаете, как он это делает? Он это делает через два пути. Через гонение, он начинает посылать непонимание со стороны ваших близких друзей. Это во-первых. Через гонение. Во-вторых, через
обстоятельства. То есть он начинает сунуть вам такие обстоятельства, которые преграды, просто преграждают вас. Так, чтобы вы могли сказать однажды, что все, я уже устал. Пришел в церковь, и все стало плохо. Я устал. Вот я уже устал. Все. Я вернусь обратно. Но не зная, не подразумевая, что возвращаться обратно, значит опять быть слугой кому? Опять служить дьяволу. Опять работать на его счет. На его банковский счет. Опять трудиться для него. Опять стать его рабой. Но дьявол уже опоздал. Амин. Мы уже успели знать достаточно, чтобы знать, что все, пускай будет, что будет. Но служить дьяволу уже не буду. Знаете, когда я служил дьяволу, допустим, я это делал всеми силами. Когда я был в миру. Я даже не хотел, я все полностью вкладывал на дьявола. Я не знал, но он толкал и достаточно хорошо толкал. И теперь я уже знаю, что если все уже не будет хорошо здесь на земле, если все уже будет плохо, но я знал одно из вещей, которые я уже не буду делать за свою жизнь. Это то, что я не пойду больше служить дьяволу. Если дьявол рассчитывает на это, он уже опоздал. Если есть одно, что я не буду делать больше на свете, то, что я не буду служить дьяволу. То, чтобы он мне опять начал приказывать, все, он уже опоздал, все, это уже прошло. Я уже получил освобождение из плена, я больше не хочу себя пленить. Амин? Аллилуйя. Потому что, несмотря на все обстоятельства, которые дьявол попытается ставить вам на дорогу, вы знаете, что если вы выстоите крепко, Господь все равно, в конце концов, даст вам победу над обстоятельством. В конце концов, вы победите. В конце концов, конечно, методы. Пословица, которая мне очень нравится, это то, что кто смеется с последним, тот лучше смеется. Поэтому, в конце концов, это то, что важно. Допустим, многим из вас жилось хорошо 10 лет тому назад. А теперь очень плохо. Когда человек жил хорошо вчера, и сегодня живет плохо, он уже не помнит, как он может вспоминать только, но это только на уровне мысли, как он жил хорошо вчера. То, что важно, сейчас это уже не вчера было важно, а сегодня. Правда? То же самое. Если ты живешь хорошо сегодня, очень хорошо, и ты будешь жить плохо завтра, какой толку? Потому что, когда завтра придет, ты будешь там жить плохо, ты забудешь, насколько ты хорошо жить сегодня. Но, если ты живешь плохо сегодня, но ты точно знаешь, что завтра будет хорошо, тогда я лучше потерплю сегодня. Кто-нибудь там? Почему? Потому что, когда завтра уже придет, вы начнете жить хорошо, уже завтра. Там завтра вы забудете уже все, что вы, которое вы прошли сегодня. Видите? Потому что радость всегда проглаживает всякую скорбь. Даже следы не будут видны у вас. Вот это речь не идет только о небесах. Я имею в виду отсюда начинается это. Поэтому будущее человек, который это знает хорошо,
То самое последнее, что дьявол может ожидать от меня или от вас, это чтобы опять быть порабощением его. Потому что это уже всю жизнь. Не просто здесь всю жизнь, но во веки веков. Без конца уже будет. Порабощение. Почему я веду? Я веду к тому, что человек верующий, дьявол особенно нас пытается сломать. Только с одной целью, чтобы мы могли попасть опять под его сети. Он пытался делать то же самое для Захари и Елизавета. Но эти люди, Библия говорит нам, продолжали служить Господу. Так, 8 стих говорит, однажды, когда он в порядке своей очереди служил перед Богом, в порядке своего очереди служил перед Богом. Он служил Господу, когда все было хорошо. Порядка своего очереди, значит, он всегда так делал. Он служит Господу, когда теперь все уже плохо. Вроде бы уже хуже никуда. Но Бог говорит, что как обещал его, он продолжает что делать? Продолжает служить Богу. Дорогие мои, если есть время, когда нужно больше всего, больше, чем когда-либо, служить Богу, это именно тогда, когда дьявол начал ставить его препятствия на ваши пути. Если есть время, когда вам необходимо усиливать ваше ожидание за Богом, пускай это будет именно тогда, когда дьявол пытается ставить вам палку в колеса. Именно тогда вам необходимо еще сильнее и сильнее делать. Я вам скажу почему. Очень просто. Дьявол пытался удерживать этих людей от ребенка своего. Дьявол сделал их бесплодными, чтобы они могли огорчаться и перестать служить Господу. Но эти люди не огорчались, продолжали еще больше служить Господу. И Библия говорит, когда они служили, когда он продолжал служить Господу, явился ему ангел Господний свести. Когда вам, я повторяю это еще раз, когда у вас бесплодие, когда атака больше, чем когда-нибудь, когда вам сложнее в обстоятельствах, во внешних обстоятельствах, во всех внешних параметрах, когда вам сложнее служить Богу, именно тогда нужно это делать. Именно тогда необходимо усиливать это дело. Теперь я вам скажу очень простой факт. Дьявол не хотел допустить, чтобы эти люди рожали своего ребенка по одной причине. Потому что на свет должен появился второй Илья. Дьявол знает, что если не будет Иоанна Крестителя, не будет Иисуса. Потому что перед Иисусом должен быть предшественник. Всякий раз, слушайте внимательно, всякий раз, когда дьявол вам дает бесплодие, либо духовно, либо физически, не обязательно бесплодие в утробе женщины. Это может быть бесплодие в бизнесе. Это может быть бесплодие в вашем творчестве. Это может быть бесплодие в вашей семье. Это может быть духовное бесплодие. Что такое бесплодие? Когда вы трудитесь, когда вы вкладываете, и вы не можете видеть урожай. Когда вы вкладываете семя, и
земля не выдает плод или растение. Это бесплодие. Когда вы вкладываете много усилий, и нету ничего особого, за который вы можете показаться, это бесплодие. Когда муж и жена живут вместе, и нету детей, мы называем это бесплодие. Потому что они живут, не то, что они не живут вместе. Когда вы делаете бизнес, или вы работаете, вы на самом деле работаете, и нету толки оттуда, с этого бизнеса, с этого дела, это значит, у вас бесплодие. Возможно, вы в пустыне проходите сейчас. Возможно, вы даже не понимаете, что будет. И вы уже на грани разочарования. Слушайте это слово сегодня, чтобы вы могли знать, что разочарование это не должно быть то, что должно подойти к вам. Потому что дьявол всегда, во всех времен, имеет план, когда он знает, что что-то великого должен выйти на свет. Дьявол пытается препятствовать. Если у тебя есть бесплодие в бизнесе, это потому что Бог планировал дать тебе бум. Знаете, такой бум? Это потому что Бог планировал дать тебе огромнейшее благословение. Если у тебя бесплодие духовно, ты читаешь Библию, ты молишься, но все сухо. Это потому, что Бог хочет тебя привести на землю обетованную. И если у тебя есть бесплодие в семье, семейное положение, ты молишься, постишься за своего возлюбленного, может быть, мужа или ребенка, и ничего не слышно. Именно тогда усиливай твое служение Богу. Именно тогда продолжай как твои порядки служить, исследовать за Богом. Потому что дьявол, он заинтересован препятствовать только то, что великое. Только то, что может ему вредить, его повредить. Только то, что действительно будет помазанное. Дьявол не будет тратить свое время на ничтожного. Дьявол не хочет препятствовать, безызвестный человек, который его не будет ему принадлежить, все равно. Дьявол всегда препятствует то, что будет его вредить. Дьявол знает, давайте посмотрим, ангел явился, и что ангел сказал, давайте посмотрим, 14 стиха. И будет тебе радость и веселье, и многие о рождении его возрадуются. Дорогие мои, всякий раз, когда у вас есть бесплодие, продолжайте служить Господу, потому что выйдет ребенок. И это выйдет плод. И плод, который выйдет, будет благословение. Не просто для вас, но для многих других. Поэтому дьявол делает все, что препятствует это. Это не просто для вас лично. Он бы не переживал. Но если это что-то действительно великого, дьявол будет препятствовать. Моя мама носила меня 12 месяцев. Потому что дьявол не хотел меня пустить в мир. Врачи сказали, мы не понимаем, что происходит. Мы не понимаем. 4 месяца лично. 3 месяца лично. Это ненормально. Но conservation plot. Это
потому что то, что Бог хочет, чтобы выйти через тебя, принесет не только радость, не только тебе, но и многим. Когда обстоятельства осложняют тебе служить Господу. Алло? Когда обстоятельства осложняют тебе служить Богу как следует, именно тогда тебе надо усиливать себя. Служение Господу. Я благодарю Бога, чтобы на этом месте. Именно здесь, куда сложно добираться. Поэтому я сказал вначале, чтобы вы говорили друг другу, что ты ты счастлив, ты благословлен, что ты здесь. Особенно по четвергам. Hello. Поймите эту истину раз и навсегда. Когда дьявол начинает ставить тебе обстоятельства сложные, чтобы не добираться до церкви, когда транспорт начинает задерживаться, когда авария начинает случиться на простом месте, на ровном месте, то знаешь, что тебе надо туда добираться обязательно. Начни призывать транспорт. Начни призывать чудеса Божьи, что я знаю, что я должен добраться туда. Когда на ровном месте снег летом начинает падать, знай, что именно тогда тебе надо служить, и ты служить Богу. Когда после служения тебе почти невозможно вернуться домой, добраться домой, только от часа ночи, тогда знай, что дьявол не хочет тебя, чтобы ты получил что-то там. Именно тогда тебе надо идти. Дьявол припязывал до последнего этого счета. Так? И Библия здесь говорит, ангел Божий явился и говорит им, почему такой задержки. Потому что плод, который выйдет из тебя, будет благословение не только для тебя, но и для многих. Поэтому дьявол не хотел, чтобы он вышел вовсе. И не только это. Мы читаем дальше. Ибо он будет велик перед Господом. Когда моя сестра вышла замуж, она жила несколько лет с мужем. И она меня привела к Богу, она была верующей передо мной. Все молились. У нас дома есть церковь, сильные церкви. И они молились, она ходила в церковь, где такие чудеса происходят, что за 4 года церковь выросла до 70 тысяч. Это самое. Но даже там она не могла зачать. Но однажды я читал свою Библию. И Бог мне дал это писание, это место писания 4 года назад. Я впервые проповедую эту проповедь. И Бог мне, я читал, я уже был здесь в Советском Союзе, она в Африке. И когда я читал это место, Бог мне говорит, бесплодие праведника никогда не бывает случайно. Вспомни Самуила. Это самый главный пророк в истории Израиля до сих пор. Анна и ее мать, его мать. Дьявол не хотел пустить его на свет. Помни Моисея. До его рождения дьявол указал, выдал закон через фараона, чтобы начали убивать всех детей, ребенков мужского пола. Чтобы, как только что он род, даже до его рождения приговор уже был на его жизнь. Помни Иисуса.
Как только что родился Ирод выдал указ, что убивает всех младенцев. И Бог мне говорит, никогда не бывает случайно бесплодия именно праведника. Потому что праведник – это человек, который стоит перед Богом. Праведник – это человек, который причиняет дьяволу и царству ада неприятности. Праведность – это человек, который который Бог расположен сердцем. Поэтому Бог хочет ему дать все. Но если дьявол стоит на дороге, что-то должно освободиться, что-то идет. Помните Даниила, который молился и пустился 21 дней? Дьявол первого дня Бог дал ему ответ, но дьявол противостоял 20 лишних дней. Его ответ. Почему? Потому что Израиль должен выйти из плена. Бесплодие праведника. И если у тебя есть бесплодие какое-то в твоей жизни сейчас, если ты переживаешь какие-то неважные обстоятельства, то знай, что слава Богу, что-то должно выйти. Вот почему Иаков говорит верующим братьям и сестрам, праведники, которые любили Иисуса, проповедовали Его Слово повсюду. Дьявол восстал гонение, что они вынуждены свои дома и свои родные города и свою страну. И Иаков пишет братьям рассеянным, братьям, которые рассеяны, как беженцы стали, братья и сестры за веру. И он говорит им, братья и сестры, вы рассеяны, как беженцы из-за вашей веры. Но принимайте с великою радостью это положение. Почему люди, которые в угнетении, должны принять это с радостью? Потому что всякий раз, когда дьявол дает обстоятельства, чтобы препятствовать вам, чтобы давить на вас, так, чтобы вы разочаровались, значит, что-то должно выйти. Что-то должно выйти на свет. Бог готовит вам чудо. Бог готовит тебе чудо, дорогой мой. В твоем бизнесе Бог тебе готовит чудо. В твоей семье Бог тебе готовит чудо, который будет принести радость не просто тебе, но и многим другим. И Библия говорит дальше, ибо он будет велик перед Господом, 15 стих, не будет пить вина и сикера, и Духа Святого исполнится и щиро от чрева матери своей. Понимаете, почему дьявол даже его не допускает до чрева? Дьявол даже его не допускает до чрева, чтобы он появился там, этот ребенок. Потому что дьявол знает, что как только что он появится там, он исполнится Духом Святым. А исполняется Духом Святым, значит, он начинает по-любому, он будет не только благословение для своих родителей, но всему миру. До сих пор мы еще получаем от него благословение. Каламасонто, калабахостокотобаказанда. Именно тогда, когда обстоятельства окружают вас, когда обстоятельства и люди связают ваши руки, вервайте себе. И именно тогда я должен служить Господу Богу моему. Знаете, что когда нет транспорта, когда тепло и холодно, когда всем темно и холодно,
So Bog na imeno na ita slujenie prigotowil wam что-то особое. Всегда знаете это. Kalabasoko tabakata lokoto bakata lakata borokotondo. Kalabakoto koto bokoto. Imenem Gospoda Boga. Ja объявляю. Всяким бесплодием, присутствующим в этом зале, прорыва во имя Иисуса. Алабакотоба, халабакатабабабаба. Илабако, халабахо, лабакатегетенде катанда. Я бросаю именем Господа Бога вызов всяким бесплодным обстоятельствам. Именем Господа Бога я повелеваю, чтобы жизнь пришла вместо бесплодия. Я молюсь во имя Иисуса, чтобы на сухие места появились жизнь во имя Иисуса. Пускай Божье чудо начали со сегодняшнего вечера. Калабако, калабако, катабакатанда. Келебокотобокотобокотондо. Илабахалабахоробокосото. Kelebekese-kete-kete-le-baba. Ilabakose-katando. Ilabakosoko. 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 Ilabakatokoto. Ilabakulobokosonto. Kelebekete-bebebebebebende. Если у вас бесплодное положение сейчас в вашей жизни, я же вы стали на ваши места. Если у вас бесплодное положение, что-то не получается никак. Может быть в ребенке, может быть в бизнесе, может быть в семье. Бесплодная почва. Катабакуру бокото. Хеле бокото бахаяно. Кулобокотонто. Хиле кета бахаялаба. Ho bахаборондо. Chele bokoto bahalando. Hihalamoko sotondo. Ketabaku kukukukuku. Keteke kalaboko toko. Kalabakite ketabahiya lalonto yolondo. Kelabahiya labahuro boko. Ketebakata yalalahaya. Kalabahaya labahaya lalakatandaya. Hallelujah. Шалабаху-ху-ху-ху-ху-тондо. Все, которые переживают подобные ситуации сейчас. Я хочу выйти навстречу вам и соединить мою личную веру с вашей верой. Я думал раньше возложить руки на все, но я не получится. Поэтому я выхожу сюда, чтобы я мог вас видеть, вы могли меня видеть. Но я дотрагиваю до вас. Я чтобы вы верой дотрагивали до меня сегодня. Что-то выйти с меня к вам сегодня. И моя вера присоединится с вашей верой. И вы получите силою Бога. Желаем мое во имя Иисуса Христа. Теперь смотрите на меня. Я буду молиться вместе с вами. И просите у Бога. Именно конкретное то, что вы хотите. Вы есть праведные, если вы служите Господу, вы ходите с Ним, вы служите Ему, вы имеете право пережить чудо Елизавета. Если вы праведны во имя Иисуса, будет с вами то, что было с праведниками старых времен. Поэтому сейчас определите себе, что вы хотите конкретное чудо. И просите у Господа сейчас. Откройте свои уста и просите у Господа.
Kalabakele molomoko seketende. Своими словами просите у Него. И примите верою во имя Иисуса. Поэтому дьявол атаковал вас так долго. В конце этой истории Захарий стал немой. Потому что он, Бог, один из главных ангелов Божьих, Гавриил вынужден оставить небо, прийти на землю, чтобы принести ему это послание. И это Захария умудрил усомниться. Из-за того, что он усомнился, Бог отнял у него речь. Дорогой мой, вы должны это знать. Я стоял перед вами сегодня, не потому что у меня нету дела делать. Алло, кто-нибудь меня слышит? Аминь. И всякий раз, когда я здесь перед вами, это правда, и Бог мой свидетель. Я не прихожу сюда никогда пустыми руками. И если Бог меня послал сюда к тебе и поставил здесь ради тебя, это то же самое, как ангел, но еще лучше, чем ангела. Не потому что это я, но потому что здесь Дух Святой сейчас. Аминь. Поэтому не умудрись сомневаться в Боге. Это преступление. Я разрушаю духа сомнения и неверия во имя Иисуса. Но пускай ваши слова будут подобны словам Марии. В 38 стихе. Тот же самый ангел явился Марии. И говорил Марии подобная же новость. Маленькая 18-летняя девушка, вы знаете, что она сказала? В 38 стихе. Тогда Мария сказала: вот я, раба твоего, раба Господня, да будет мне по слову твоему. Пускай это будет твое исповедание.